Я Шпаликов Геннадий Федорович, родился в сентябре 1937 года. 28 января 1944 года в Польше погиб мой отец, инженер-майор Шпаликов. В 1943 году я поступил в школу, а в 1947 году военкоматом был направлен в Киевское Суворовское военное училище, как сын погибшего офицера. Утро. Не верю ни в Бога, ни в черта, ни в благо, ни в сатану, а верю я безотчетно в нелепую эту страну. Она чем нелепее, тем ближе, она то ли совесть и бред. Вижу, но вижу, я вижу, как будто бы автопортрет.